Ребята, всем привет. Короче, вот смотрите, как у меня получается стрелки работают. Ну, здесь вот лампочки сдохшие, вот они. Вот сейчас сфокусируется. Вон, половина не горит, просто тупо. Сейчас я поставлю на паузу и покажу, снять еще, сниму, покажу диоды, которые сдохли. Забыл еще сказать, вот смотрите, короче, я мучился, думал, как стрелки снимать, чуть стрелку вот эту вот не сломал, вот это вот. Думал, они наверх достаются, они ни хера наверх не достаются, они вот достаются вот эта часть, она вот, не знаю, может кто-то, конечно, знает, я первый раз такое вижу. Вот она, получается, отделяется, вот она, вот так вот, то есть она просто сидит, получается, на, сейчас увидите все. Застряла. Застряла, зараза. Вот она, то есть вот так вот берешь, так оп, тихонечко, без фанатизма, так сказать, аккуратно со всех сторон выдергиваешь. Вот. То есть вот эта часть, она остается вот так вот. Вот она, видите, моторчики как они просто, ну, моторчики можно снять только таким путем, с этой стороны. И эти жалы вставляются вот здесь вот. Ляр, покажи поближе. Вот они вот. Видите? Вот сюда вот. Сейчас вот включаю. Смотрите, сразу видно, которые сдохшие. Вон мертвые, вон они все дохлые. Ну и дальше будем, короче, сейчас хотим с обычной ленты, диодные ленты, как бы в магазине купили, там метр стоит фигню, 150 рублей. Хотим с нее диоды сюда переставить. Хрен знает, конечно, насколько их хватит. Ну, лучше все равно будет, чем вот так вот ездить. Днем вообще не видно спидометр, можно сказать, особенно в солнечную погоду. Ладно, сейчас у нас в Перми дождь идет, еще более-менее видно. Дальше будем снимать, показывать, как будем диоды снимать и как будем ставить. Главное, на диодах вот здесь вот есть не полярность, а указано, откуда плюсовой ток входит. А у каждого диода, получается, есть своя полярность. Ну, это ни для кого не новость, я думаю. Вот, главное это не перепутать. Остальное можно, в принципе, я думаю, сделать. Ну, короче, сделаем, видно будет. Дальше будем снимать. Расскажу все.